Песни песней, 2 глава с 11 стиха. Вот зима уже прошла, дождь миновал, перестал. Цветы показались на земле, время пения настало, и голос птиц слышен в стране нашей. Смоковницы распустили свои почки и виноградные лозы. Поднимись, ветер с севера, и принесись с юга, повей на сад мой, и польются ароматы. Вновь земля ожила, и сады в белоснежном цветении, зеленеют сережки на шелковых ветвях берез. Эта новая жизнь подтверждает твое воскресение. Это все в честь тебя, наш прославленный, дивный Христос. Греет ласково землю весеннее солнце прекрасное. А сегодня особенно чист голубой небосвод. Сотвори во мне сердце такое же, чистое-чистое. Пусть всегда в нем твой образ смиренный и кроткий живет. С новым чувством восторга я верю в твое воскресение. Всюду чувствую жизнь, восхищаюсь прекрасной весной, и в душе у меня благодарность и благоговение, и святое желание колени склонить пред тобой. Аминь. Слава Богу.